Леночка, я стесняюсь uh, тебе спросити, uh -huh. а що ти делаешь? Uh, ти что, дома вдома не могла це... Це? А, ні ка... вдома не могла эту кашу доварити, Или ти просто боялася, що на от тебе убежит? Uh -huh. Ром, кашу це в тебе в голові треба перемішувати, щоб не пригоріла. А те, що я сьогодні з тарілочкою каші, так це неспроста, бо 29 січня за народним календарем день кашу варіння. Согласен с праздником, ура, но все-таки, Лен, ты думаешь, что кто-то будет есть эту твою кашу? А, больше тебе, тебе скажу, что я в этом уроке переконана. А, слушай, а правду ли говорят, что кашу маслом не испортишь? А, ну, правда, если масло не машина. Не понимаю, что в цьому... Не знаю. А, слушай, а как в том анекдоте помнишь молодая супруга говорит э, своему мужу, дорогой, я должна тебе признаться, что умею готовить только два блюда. Это манную кашу и, по-моему, вот, а и компот из груш. Муж посмотрел на блюдо стояще перед ним, і спрашивает, а это какое з них, перше чи второе? Ой, та ладно. Я знаєш, я так добре готую ром, всі, всі про це е, здогадуються, але <сі> вже ніхто не куштував, тому що я боюся, що черги, черги просто будуть стояти. А в наш економічно складний час всіх спробуй. корми. І знаєш, минулого року ми теж з тобою відзначали День кашоворіння у цій студії. І один із способів ворожі. Чіня на каші ми випробовували. Тоді ми закликали до себе на сніданок долю. Пом'ятеж дола доли ходи до нас снідати. Я тоді так закликала, закликала і почула такий дуже гарний баритон. чоловічий, це означав, що все мене буде добре. А Роман почув якусь собачу лайку, і це означало, що. Ну, все отак у нього залишиться, як є. От тому для того, щоб друга приобретує собака, це друг чоловіка. Ну хета, для того, щоб ну може ти не дуже так засмучувався. Я тобі ще один спосіб ворожіння на каші пропоную сьогодні випробувати. Ну, давай давай згодом да. дивись, для цього нам необхідна рисова каша, тому що ворожіння буде відбуватися на рисових зернах. Над банкою з рисом треба долоною вниз тримати ліву руку. Ліву, ліву руку. Це дуже важливо. Отак, вот вот так? Ну, якось так. Угу. І зосередившись, Есть. зосередившись, Подожди, Тут, так? Угу. Да, готов. Так, Так. Угу. Треба задати питання в голос. Але питання має бути таким, щоб відповідь на нього була так або ні, здійсниться або не здійсниться. По ли нам заробітну плату. Добре. Дуже актуальне питання. Ром. Потім ми беремо у ж, руку, в руку, да? неї беремо жменьку рису, але бери багато, щоб ми не до ранку урахували угу. рисові зерна. Так, Висипаємо їх на серветку. Угу. І от, Парна їх кількість буде означати, що твоє бажання здійсниться, парна. А пересчитати дороги, треба, да? Так. Ну а поки Рома рахує, Раз, два, я хочу сказати, один, що всі слов'янські народи називають шесть, кашу своєю національною стравою, семь, але подейкують, що десять, в українців один, каші один, 12, виходять 13, найсмачнішими. Це наша щоденна страва. Друга після борщу. Каші готують на сніданок і на вечерю. Не дарма, всюди страву увіковічнили навіть в прислів'ях. Лена, 20, 20! 20! Да бог з ній з кашей! Ресінок 20, друзі! Лена, будь повишенню зарплати. Добре, якщо вірити ворожінню на каші, то все у нас буде з Романом добре. Я не знаю, вірю я гаданню на кашу, але я вірю тобі. Якщо в щось не було, вийде, всі питання туди, там відповіді. Ну що ж, як ви зрозуміли, далі мова піде про кашу. Ну а все на цю тему нам розкаже наш експерт зі здорового способу харчування Микола Борисенко. Доброе утро, дорогие друзья! Кто остается с нами, кто только что присоединился с чашечкой горячего чая или кофе. Как всегда, в этой студии Николай Евгеньевич Борисенко и куча и куча всего. Вы, как всегда, приходите не с пустыми руками. И да, мы что? сразу начинаем действие. Коль сегодня праздник, день кашевара, то мы начинаем сразу варить кашу. А как, как варить кашу? Все очень просто. Обычно хозяйки утром что делать? Много работы, всего суета, значит, на работу, значит, нужно, значит, как накормить свою семью, значит, и как это быстро сделать. Поэтому мы быстренько наполняем кастрюлечку водой. Можно кипятком, а можно тут же ее значит, подогреть. Значит, так. Поджигаем. Есть. Да, поджигаем. Так. Что и... готовим сегодня? Да. Ну все значит. Все начинается, начинается и с каши, которая называется овсяная. Овсяная каша готовится очень быстро. Первое, что, как можно приготовить овсяную кашу? Это можно даже овсяночку можно есть сырую, значит, так. Овсянку можно есть. Вот мы засыпали. Какой Кастрю... пропорции э идеально значит. подходит? И идеальная пропорция практически для всех каш ⁇ это один к двум. Наливаем две части воды и одну, и одну часть зер... э, каши. Крупы. Ну, ну, не вот каша, не каша у нас закипела. значит так. Что в этом делают мудрые хозяйки? Они что-то делают выключают. Накрывают. И закрывают. То есть что в итоге у нас получается? В итоге у нас получается, значит, кипяток. Кипяток. Да. Нагревает зерно. Нагревает. Оно распаривается. И, То есть мы как бы так и томится. Так, мы можем уже сейчас. Принцип его термоса, его да? Сейчас будет? его есть, значит. Ага. Овсянку можно есть сырую. Овсянку можно есть все вечера э, замочить просто водой теплой, потом просто можно кефиром залить. Вот и с утра она уже становится готовой и сырая. Значит, так и просто овсяночку можно просто кушать в сыром виде. Так. Чана, рисова, манна, пшоняна, каші – це всі каші, які люблять і вміють готувати херсонці, але вічне запитання, яка з нею найкорисніша? Да, ви знаєте, природа как бы, нас балує. Природа нам дає множество різних рослин, які нам дають здоров'я і зціляють наш організм, дають нам і настроєння. І ви знаєте, тут є секрети. Все таки ми живемо в природі, ми ми в ній в гармонії. И природа как бы состоит из стихий, там стихии воды, стихии земли, стихий огня, вот, стихии эфира. И каждая эта стихия значит, да, дает нам определенный вид энергии. Значит, так, и естественно, и растения наполняют этой, стихии. стихией. И сейчас перед нами находится как бы растение, которое соответствует этим стихиям. Значит, так, и мы, как мы знаем, что всего у нас 7 дней в неделю. Значит, так вот, мы здесь представлено семь круг, и каждый день мы можем выбирать себе крупу, в зависимости от того, какой стихии мы хотим сегодня наполниться. Я так, да, и вы, знаете, если мы говорим о стихии как бы, земли, это растение, это каши, которые пшеничная и ячменная. Эта каша называется богатырские, они силы берут из земли. Вот якщо ми хотим бути сильними, крепкими займаємося а, так, спортом. каша, да, каша Я перепрошую вас, Микола Іганович. У нас є з цього приводу відеофрагмент мультфільму про багатирську кашу. Ах. Кашу єде. Каше єде. А я цю кашу не їм. А ми їдим. у нас. Богатырская. Богатырская. У меня вон там тоже богатырская. Не верю я. Не веришь? Ну тогда слушай. Ну тогда слушайте ага. да, да. вы, наши шановные телеглядачи, ты? чем же такие корисные эти богатырские каши? Прошу, да. да. Знаете, они, они, дают силу, так? Вот. следующий каши, который как бы питается от энергии, как бы планетарной энергии, энергии огня, энергии солнца. Это каша кукурузная и каша э, пшеная. И здесь они, они как солнце, как огонь играет на нас. Да, с да? молочком, да. С сахарком. Да. Вот. Каша пшеничная еще, каша в этой пшеничной называется золотая, потому что здесь находится золото, такой микроэлемент, который концентрирует энергию солнца в своих частицах. И дает силу большую. И каша еще, и кукурузная, она из кого там повышенная, скачет давление. Если утром покушать кашу, значит, лучше. И кукурузная, это она нормализует давление. Каша э, пшеная, это каша солнечная. И детки ее тоже полюбляют. Она очень быстро отдает энергии и очень быстро насыщает энергией. Вот каша, вот каша рядышком, которая стоит, это, это рис. Вы знаете, рис интересное такое растение. Если все каши, вот здесь нам представлены, они дают энергию. И как они дают энергию, интересно. Как можно попробовать, как они, какая каша дающая энергия, больше или меньше, или которая забирает человек энергию. Забирает энергию, понятие такое интересное. Если мы, к примеру, вот закипела вода и засыпаем туда крупу, если мы У -у -у. видим, что кипение, она может, например, пшеничная каша, она еще усиливает кипение. Ящина она еще усиливает кипение. Она не прекращается. А если мы всыпем кашу туда рисовую, то кипение будет утихать. И будет долго закипать эта каша. Почему? Потому что эта каша забирает на себя энергию. Так это а очень хорошо. Так вот, и вот секрет. Почему, энергию, почему в жарких странах любят рис? Потому что... Там много солнца, много этой энергии, и немножко погасить нужно эту энергию. Поэтому используется рис. И поэтому, если наши детки там переели там конфеты или все, нужно сварить им рисовую кашу, они почистят кишечник и выведут все эти э, неплохие не элементы и уравновесят человек, и не будет температуры. Вот это чем ценится такая. Николай, я перепрошу, у нас есть телефонный звонок, давайте послушаем. Доброго ранку. Доброе утро вам, доброе утро. Вы знаете, я хочу обратиться к гостю. Я буквально месяц назад читала очень интересную литературу американского ученого диетолога, кардиолога, который сказал, что я за все остальные каши речи не веду. Я говорю за овсянку. Он категорически против того, что то ту овсянку, которую покупают наши пенсионеры, это мусор который не дает никакой пользы ни кишечнику, ни здоровью человека. Оказывается, овсянку надо кушать совсем другого сорта, совсем другого вида. Вы в этом в курсе дела? Да. Спасибо Я вам думаю, за звоночек. Мы хоть и не, не американцы, но мы тоже поведаем да, вам. Благодарю. Николай Ильич, можете прокомментировать? Да, очень, очень хороший такой вопрос, интересный и очень насущный. Вы знаете, что про овсянку ходят легенды, значит, так? Вот, снято много фильмов. А чем, чем есть, ну какие качества в нем хорошие, мы это все прекрасно знаем. Но как выбрать хорошую овсянку? Вы знаете те каши, которые продаются в магазинах, эти каши, которые уже значит, лежат месяц, два, три, полгода и год, ну так? А как выбрать хорошую овсянку? Сейчас есть овес есть голос именно овес, который находится без оболочки, есть овес, который в оболочках. Обычно из много овса на оболочках, поэтому промышленность снимает эту оболочку и плющит это зерно, плющит при помощи пары и других значит, методов. Так, самая лучшая овсянка, это овсянка сделана твоими руками из чистого зерна, особенно сейчас есть очень много сортов голосеменной овес, которые без этой оболочки. И продаются в магазинах сейчас такое, как бы оборудование, плющилки называется. И мы берем этот, это зерно, которое свежается. Лучше которое покупать не цельное зерно, цельное, не, не которое плечено, не да? расплющенное. И на этом механизме опускаешь, они есть ручные, есть электрические, они очень быстро, тебе пригорнуть за одну минуту. Значит, и, и, это уже же овсяночка можно тут же и употреблять в сыром виде, и тут же и варить, и мы об этом только что говорили. Поэтому сама по себе овсянка, она очень полезная, потому что там и во все есть углеводы, и белки есть, и она сосуды хорошо эластичными делает, и давление нормализует, и белки там есть, она насыщает организм, значит, и очень хорошая, полезная микрофлора, она все развивается. Только единственное, что нужно, ее правильно употреблять. У нас есть еще один телефонный звонок. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. ранку. Так, Доброго раночка вам. Вот я вот знаю, вот мужчины многие ведут здоровый образ жизни и умирают рано, не дожившие до пенсионного возраста. А вот женщины ведут неправильный образ жизни и курят, и пьют зимой, не утепляются, без шапок, в капроновых колготах. Ну, 10 на бедренных повязках ходят. И живут дольше, вот. В чем По... секрет, так, мабуть, что такое запитание? А это я, я не знаю, что скажет Николай Евгеньевич, я сейчас скажу так, потому что они пьют нашу кровь периодически. Так, я перепрошу, запомнила запитание, у нас еще один телефонный звонок, чтобы не тримать телеглядача на связку. Доброго ранку. Алло, доброе утро. Доброе утро. А Вот у меня к вам некоторые вопросы. Вот вы рассказываете, но если, только не перебивайте. Если дома нету, оболочку там снять, все это, ну это ясно. А вы покажите, вот вы как ученый, как все это, почему вы не ведете в супермаркеты проверять, взять хотя бы одну пачку просто так и проверить эту овсянку? А поток уже начинає ними, Ну я розумію, що це довга історія. От ну, пожалуйста, ласка, відповідайте, чому не назначить санітарної комісії, як і супермаркети. Супермаркіти це гади. Ми зрозуміли ваше запитання. Дякуємо. Давайте в порядку черги будемо відповідати. Mm. Все таки повернемося до першого запитання. Чому так? Чому чоловіки хворіють менше ніж жінки? У чому секрет її у тому, що, начебто, вони бережуть себе, але тривалість їхнього життя менше? Возможно, каші треба їм есть больше богатырской. И кров меньше да. вам пить у нас в этой истории буквально значит, полчаса назад был вопрос, почему люди не ведут здоровый образ жизни, почему значит, не, не голодают, почему то, то и почему, и почему. И все болезни идут нам, скажем так, с пищей. Это действительно факт. Значит. Так мы не знаем, когда пищу есть, какую значит, пищу есть. Одни говорят, давайте переходить на сыроедение, другие давайте только варить, третьи, значит, еще что-то. То есть нужно комплекса подходить нашему организму. Организмы у нас все разные, да, и поэтому, если мы полюбляем, например, даже те же каши, значит, мы знаем, что сегодня мы хотим гречку сварить, мы почувствуем даже, завтра мы хотим сварить кукурузный, послезавтра там рис свой, почувствуем даже. и какая каша, какая пища нам дает больше энергии, мы тоже должны почувствовать, вареная или сырая. И вы знаете, когда люди приходят к этому, значит, так и смотрите, вот мы сейчас перед нашим, на нашем столе, вот, уже эту кашу можно, значит, кушать, значит, так, я просто открою ее, так, уже, уже можно ее кушать, значит, так, есть, мы можем ее подсолить, так, а можем можно сюда... подсластить, можно подсластить, вот у нас есть мед, значит, так, подсластить, можно сюда в эту кашу добавить, например, например масло, значит, так, масло добавляем, и, в, эту, и эту кашу, значит, можно уже кушать. Еще один, мабуть, телефонный звонок особистый. да. <laughs> Уже бачат вас тут. Да, на... благодарю наскільки. вас. <laughs> вот. И смотрите, значит, и эту кашу можно есть с продуктами, которые не вареные. Если мы кашу, например, в данном случае сейчас сварили, значит, так, и мы знаем, что во время uh -huh. варки там витамины могут как бы уменьшаться количество. Значит, так? Давайте так? спробуем, да. можно? Да, конечно, значит. Вот, значит. Я хочу солодкого сегодня. Ага. то вот хочется солодкого чего-то. Бачу, что есть еще родзинки, гори. Просто. Это все. Да. Гарна приправа до каші. Просто эту кашу, скажем так, можно. Спасибо. И мне, я тоже хочу энергии. Ты же хочешь быть богатарем, да? да. И, и смотрите, в это время можно ее, а мы с... ни, ни соль туда не соль что не ничего. В это время каждый человек может положить больше соли, будет меньше положить соли. Потому что соль тоже неинтересно варить, вы знаете, потому что э, соль, к примеру, если мы говорим о, о морской соли, каменной соли, во время варки некоторые элементы соли они, э, скажем так, ну, то есть получается, то есть, в, в идеале, в в идеале да. мы варим просто кашу, да. а потом уже ну, добавляем. теперь смотрите, да? как можно улучшить кашу. Вот у нас есть орехи, значит, так. Да. Вот. Есть. Да. Вот мы можем кашу есть с орехами прикуску а прикуск? или прикуску, прикуску прикуску да хорошо пережевывая туре в нас есть изюм мы можем эту кашу есть изюма Дякую. главное сделать так чтобы не не изюм с кашей а кашу с изюмом да вот Вона ж бути відворікся. у нас ще було друге запитання. Що робити власне з перевірками я Розумію, це питання не зовсім до вас, тому що нагадую, що Микола Борисенко це президент клубу за здоровий спосіб життя. Він не лише пропагандує нам здоровий спосіб життя, а вже якість цього життя перевіряють інстанції зовсім іншим. Ну я це я думаю, що я відла тата ви так точно. Так дуже смачно з родзинками, mm -hmm. з горіхами, з яблуками або сіль неважливо. Головне, що каша це корисно для нашого здоров'я, а ще допомагає нам худнути. Тому їжте кашу на красу та на здоров'я. Да. Шановні наші телеглядачі. Дякую да. вам величезно за те, що завітали до нас сьогодні зранку. Час у компанії з вами летить дуже швидко. Тому, будь ласка, побажання для всіх наших телеглядачів. Здоров'я вам і кожне утро, особливо дітям, поїли кашу, получили настрій на цілий день ніякі грипи і віруси вас не возьмут. Ну а вам, наші друзі, наші телезрители оставати с нами приготовить себе, е, кашки. Ще є час? Да. І, скажу так, я не знаю, чи е, пан Ніколай прийдет к нам, еще, но е, он удивляет кожен раз, и е, всегда у него ну очень вкусно. Я пробую не боясь бояться. Поки ми будемо їсти кашу, вам радимо дивитися ранкових новин. Та вас час ранкових новин на телеканалі Скіфія в студії Ольга Петренко сьогодні у випуску сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв бою під крутами. У Херсоні обговорили питання організації харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Колектив обласного онкологічного диспансеру долучився до тих, хто здає свою кров для порятунку інших.